Короче, это уже вторая часть. Мы уже в этом видео будем полить костерчик. Короче, тут вот уже дрова на костре. Вот так вот. Вот. Короче, сейчас прям будет костерчик. На счет 3. Раз, два, 3. Ура! Разгорелся! Круто! Ну, он, конечно, пока что маленький, этот костерчик. Но потом, как разгорится, так вот и будет. У нас уже прохладно. Ну, не так уж прохладно, я в Курске пока. Капюшон надевать не буду. Короче, вот так вот все. Такой вот костерчик. Вот. Я вот, короче, вот здесь вот сижу. Эдикин телефон. 19:07. Время уже 19:07. Конечно. Короче, я вас всех люблю, всех целую, обнимаю. И ролики сейчас будут выходить редко, так как началась учеба. Во, видео уже 2 минуты идет. Но это как бы долговато, конечно. Ну, ладно. Вот. Короче, я третью часть не знаю, буду снимать или нет, потому что уже темнеет. Ну, когда мы включим прожектор, я, наверное, сниму вторую часть. То есть третью, вернее. Ладно, короче. Ну, здесь, конечно, в деревне, вы знаете как. Ладно, я завтра еще подоснимаю влогов. Ну, правда, сейчас хорошо, как бы, ну, не сами поняли. Вот так вот. Вот это вообще круто. Ну, вот видите, тут уже и сентябреньки расцвели, как бы. Вот. Вообще, как же холодно. Ну, не прям уж холодно, а в Курске тепло. У меня вот, видите, и кофта вон та вот, которая в первой части была. Ну, короче, вот так вот. Короче, костерчик разгорелся, и искорки летают. Правда, дым идет в глаза прям. Ну, вот так вот, короче. Вот он, Эдичка. Эдик, ну хоть сюда ты подойди. Хоть поприветствуйся. Привет, я с Машей. Палим костер. Да, вот такой вот он у нас. Искорки. Ой. Так. Сейчас Эдичка. А что, сардельки, может, сделаем в сковородке, чтобы с подливкой были? Ну, хотя можно и так. Ну, с подливкой-то вкуснее. А костер Да. просто так попалим. Да, Да? как раз и разгорится может. Да, а то сейчас угли копить надо.